Вот это тот дальний пенопенок, очень большой. Затем здесь оказывается еще один пень. Тоже очень много пенок. Дальше идем. Дальше еще вот такой вот пень растет. Красиво, да? Дальше еще один. Да я здесь за полчаса сейчас настругаю 20-литровое ведро опенок. Вот это попал. И там он еще дальше вот один пенек растет. Вот там он. Там еще дальше пень. Сейчас здесь еще дальше прошвырнусь. Мне кажется, здесь будет их очень-очень много. Ну, красота, красота просто. Пень на пню, пень на пню. Такого я давненько не видал. Просто давненько не видал такого. Красота какая.